Металлоискатель Minelab Vanquish 340 – это младшая модель из линейки Vanquish. Простой, но мощный. Работает на технологии Multi-IQ. Благодаря этой технологии прибор одинаково хорошо видит крупные и мелкие цели на любых типах почв. Комплектуется катушкой 10 на 7 дюймов. Работает на 4-пальчиковых батарейках типа 2А. Возможно использовать аккумуляторы такого же типа. Батарейный отсек находится в блоке управления. Рассмотрим элементы управления и дисплей. На лицевой панели находится кнопка включения и выключения, регулировка громкости, регулировка чувствительности, кнопка выбора режима поиска и дисплей. Вверху над дисплеем шкала идентификации целей. Это подсказка для вас. Она наглядно показывает, какие цели могут находиться в данных сегментах, какие они будут иметь значение VDI и звуковой отклик. Металлоискатель Minelab Vanquish 340 имеет 3 тона озвучки и 5 сегментов дискриминации. При включении металлоискателя он автоматически отстраивается от электропомех. При обнаружении цели мы слышим звуковой отклик, а значение VDI выводится по центру на дисплее металлоискателя. Таким образом мы примерно понимаем, какая цель находится у нас под катушкой. В первый сегмент с VDI от минус 9 до 0 попадают цели из черных металлов и озвучиваются низким тоном. Во второй и третий сегмент с VDI от 0 до 20 попадают цели из цветного металла с низкой электропроводностью, например, фольга, алюминий, золото, и озвучиваются средним тоном. В четвертый и пятый сегмент с VDI от 20 до 40 попадают цели из цветных металлов с высокой электропроводностью, например, медь и крупные серебряные монеты, и озвучиваются высоким тоном. На дисплее слева от значения VDI мы видим установленный уровень чувствительности. Чем выше чувствительность, тем больше глубина обнаружения металлоискателя. Всегда выбирайте самый высокий уровень чувствительности, при котором металлоискатель работает стабильно. В некоторых условиях при максимальной чувствительности появляются ложные сигналы от грунта. При возникновении подобной ситуации чуть снизьте чувствительность, и они пропадут. Чуть выше находится индикатор заряда батареи, а ниже уровень громкости металлоискателя. Справа индикатор глубины залегания цели. Состоит он из 4 треугольников. Каждый из них равен 5 см. Если при обнаружении цели горит один треугольник, значит цель под катушкой находится на глубине 5 см. Если горят 4 треугольника, цель находится на глубине 20 см соответственно. Данные показатели актуальны для небольших целей, например для монет, а максимальная глубина на крупные цели может достигать до 1,5 метров. Еще правее на дисплее находится режим поиска. Minelab Vanquish имеет 3 режима поиска. Каждый из них имеет предустановленную маску дискриминации. Монеты. Режим монеты используйте для замусоренных мест, он имеет самую высокую скорость восстановления, и вы легко сможете отличить цели цветного металла от металлического мусора. Маска дискриминации для этого режима отсекает все цели из черного металла, железные, и мелкие цели из цветмета и не озвучивает их. Украшения. Режим с максимальной глубиной обнаружения используйте в местах без скопления металлического мусора. Маска дискриминации для этого режима отсекает от поиска только цели из черного металла, железные, и не озвучивает их. Все металлы. Режим, который подходит для поиска всех целей из черного и цветного металла, озвучиваться будут все цели. Сброс параметров до заводских настроек. При выключенном металлоискателе нажмите и удерживайте кнопку включения до тех пор, пока на дисплее не появятся символы FP. Отпустите кнопку включения. Настройки сброшены до заводских. Для эффективного поиска старайтесь держать катушку металлоискателя как можно ближе к земле. Делайте проводку так, чтобы следующий мах катушки перекрывал наполовину предыдущий. Для определения центра цели при обнаружении сигнала проведите несколько раз катушкой над целью. Металлоискатель издаст звуковой сигнал, когда цель будет находиться ровно по центру катушки. Развернитесь на 90 градусов по отношению к цели и совершите еще несколько махов. На перекрестии двух прямых будет находиться центр цели.